Друзья, всем привет! Решил снять и выложить ролик именно по замене ремня ГРМ именно на Славуте. Почему именно? Потому что у меня порвало ремень позавчера. Я 4 часа провозился. Есть особенность по замене ремня между Таврией и Славутой. В Таврии я посмотрел видео, поставил лайк, пацан заслужил. Мешает именно завести ремень вот эти приливы, не знаю, видно тут будет. Так, а ну-ка сейчас посвечу. Получается, нифига не видно. Так. Вот здесь такие зацепы есть. Все их знают, когда крышку ГРМ вставляешь, низ крышки должен туда зайти, справа и слева. На Таврии эти зацепы снимаются снизу крышкой, и они вместе с крышкой уходят. Может так видно будет. Вон возле шкива внизу. Вот эти зацепы мешают завести ремень. На Таврии снизу 2 винтика откручиваешь, снимаешь защитную такую крышечку, и ремень спокойно заводится. Здесь совсем другой коленкор. Снизу защита, крышечки нету, а вот эти зацепы для крышки сделаны именно на вот этом, на корпусе. Сегодня с утра я решил снять снизу, а снизу оказалось нечего снимать. Если вы даже защиту снимете, то все равно вот эти вот в этом месте, вот здесь вот эти вот штуки, они все равно здесь остаются и вам будут мешать. Так, значит, как я сделал? Во-первых, изготовил вот такой крючок. Вот такой крючок. И вот так вот одевается на ремень. И с помощью его поворачивается ремень. И заводится под те вот зацепы, которые... Видите, даже фокус не берется. Падла. Вот видно его снизу. Вот сейчас покажу. То, что мешает этому всему делу. Дядь Вов, иди посвети, а. Пожалуйста. Потому что я не сниму видео. Вот так, держи. Вот держи вот так. Сейчас. Вот туда. Не. О, свети. Вот, ребята, вот эта штука, она справа и она слева. И вот в этот промежуток, между шкивом и ею, надо завести ремень. Сразу одеваем левую сторону, складываем ремень вот таким макаром. И слева одеваем на шкив. Он спокойно заходит, помогаем там снизу проталкиваем крючком, чтобы он зашел под маховик. Вот этот крючок проталкивается нижнюю часть ремня, вот здесь, в этом месте. Под маховик мы его проталкиваем, он помогает. Когда нижняя часть зашла туда, то получается вот эта часть у нас уже здесь, но она еще не попала на эту шестерню. А эту часть мы еще не заводим. Мы ее здесь выравниваем под маховик. Выравниваем. Потом берем этот крючок снизу. Ремень у нас здесь будет. Мы так, ремень поворачиваем вот так. Сейчас, секундочку. И затягиваем его под этот выступ, который я вам говорил, что мешает. У нас оно получится вместе, вместе так, только оно будет вывернуто в таком положении. Этот ремень, этот почти ровно, но этот будет вывернутый. И потом, вывесив колесо правое, мы не в одну сторону вращаем, а мы тянем ремень вверх, а колесом туда-сюда, чтобы маховик вправо-влево, небольшими движениями. И затягиваем сюда ремень. Но он-то затянется, ровно станет, но на шестерню он еще не станет.
И потом отверткой или каким-то другим приспособлением мы вот так его как бы сдвигаем, продолжая вращать колесо, ну, соответственно, маховик коленвала. О. Многие сейчас скажут, что ты теорию преподаешь. Сейчас скажу, ребята, так, что я счастлив, что я одел этот ремень. И снимать его, чтобы вам показать, как бы желания у меня нет, потому что у меня надо ехать, куча работы делать. Поэтому приспособу я вам показал. Вот, отличная вещь. Тройка. Можно с четверки сделать. Главное, чтобы она прошла вместе с ремнем. Вот сюда вот. Под вот этот крючок. О, идет под крючок, потом... Видите, вот она должна вверх пройти, вот это расстояние между шкивом и вот этим корпусом, она должна вот здесь пролезть. И потом она просто с ремня снимается. Вторая приспособа, вот это вот, ну, электрод 5 или 4, он проталкивает ремень с левой стороны под маховик. Поэтому пускай это будет теория, но если бы мне такую теорию показали, я бы еще позавчера этот ремень одел. Всем спасибо за внимание.